«Годы жизни» и «Годы в жизни». Самопародия. Я рада, муки творчества познав, казаться вам поверхностной, отсталой и позволять себе принять ваш нрав, чтобы отыскать духовное начало того, что именую «годы в жизни» и что считаю истинным судьей, как метроном, звучащий сукаризной. «В» — не предлог, а сердце — стук живой. Найдя, что ваша жизнь — самообман, я отойду с печальной улыбкой. Взгляните в зеркало, приятель, бон виван, увидите подобие улитки. Сегодня ваша жизнь как колесо, но кошелек мук творчества не знает. А где же Богом данное лицо? В кунсткамере до срока почивает. Ha ha ha.